Сейчас просматриваем с моим тренером-ассистентом Владимиром Чурсиным диски, которые у нас остались с того года, по Ю-18. Ну, уровень, он где-то один все время поддерживается этого возраста. Где-то анализируем, на каком, до какого уровня физического и ну, психологического, тактического, надо довести детей. В этом плане работа идет только в тренерском штабе. Что касается ребят, я думаю, первый турнир уже покажет наши ошибки, а сейчас появится подряд три турнира, трехдневных с маленькими паузами отдыха. И потом уже циклический будет семидневный сбор перед Европой, на котором, я думаю, что все будем положительно, отрицательно искать и приводить в нормальное боевое состояние коллектив. Пять человек добавится у нас 26 числа, закончив ЗНО 25 -го. Думаю, что они в своих командах тренируются. По крайней мере, я этот процесс контролирую все время на телефоне с тренерами. Я надеюсь, что они приедут готовы. Появилось два новых молодых человека. Один из химок московских, наш харьковский парень. Самый смешной второй тоже наш харьковский парень, но уже лет семь провел в ЦСКА. Ой, в ЦСКА, говорю, в Испании, в асоль. Шестой год, который в том году выступал по кадетам, я так понимаю, за год очень сильно добавил. И они в этом году абсолютно спокойно здесь даже на тренировках составляют конкуренцию 95-му году. Поэтому по возможности я хочу сделать смешанный состав. Пятый и шестой год для того, чтобы шестой уже к следующему году готовился выступать по Ю-18. И таким образом они стремились на хорошем достойном уровне показать себя на Европе. И не, не пытаться там играть за выживание, а на хорошем уровне провести весь чемпионат и по возможности занять максимально высокие места.